Того, как относятся студенты к жизни и в частности мы косвенным путем узнаем сколько приблизительно процентов наших студентов понимают что от них самих зависит их успех в жизни вот и если пять лет назад таких студентов было Около 10% опрашивается второй-третий курс. То уже вот в этом году мы посмотрели, таких студентов больше, чем 25%. О чем это говорит? Это говорит о том, что в конце концов вот та система, которая у нас раньше существовала, когда государство должно было заботиться о всех, о наших родителях, о ваших родителях, о детях, о внуках и так далее, это проходит. И, наконец, начинают понимать, что учатся они не для бабушек, дедушек, пап и мам, а для себя, для того, чтобы получить какое-то место в жизни и с тем, чтобы, ну, показать себя, само, самовыразиться. Это очень здорово, поскольку вообще наше образование должно немножко перестроиться, и мы это сейчас пытаемся сделать, перестроиться на воспитание личности, которая может самоорганизоваться, самообучаться, э, то есть находить свое место в жизни. И вот, судя по тому отбору, который делался, здесь собрались те люди, которые действительно, ну, кроме, может быть, некоторых, но я думаю, в основном на 99%, которые понимают, что только от них зависит, э, зависит э, успех их жизни. Кстати, Портрет человека, которых ни, которого ничего не интересует. Не индивидуальные планы, которые мы там вводили, не 40% по выбору студентов, не блочно-модульный контроль, не новая форма составления билетов на экзамены, которые проверяют не память и ловкость рук, так сказать, а сформированность компетенции или э, сформированность э, умений и навыков, которые надо. Потому что просто передача знаний это уже в прошлом. Это когда э, приходит лектор, отбарабанил, два часа и пошел, не интересует, что он читал, что воспринялось студентами, что не воспринялось, и главное, зачем он это делал. Это уходит в прошлое, и мы приходим к новой концепции, когда мы говорим, что надо не просто передать от преподавателя к студенту знания, а научить их эффективно использовать. Вот, так вот портрет социальный, которого это все не интересует. Первое, это живет он с родителями, учится среднее. Так, что, что, что там такое? Да. Э, не участвует ни в каких э, ни молодежных, никаких других организациях. Еще одна такая. Э, здесь вот забыл. Ну, смысл такой. Это маменькина дочка или маменькин собачек, которого мама и папа утречком разбудили, накормили. Они, дай бог, если не успели накормить, значит, он на работу, то есть на, занятие занятия его не надо. Э, отпускать Да, а, и те, которые, третья, четвертая характеристика, это которые, за которыми не следят ни папы, ни мамы за успеваемостью. Сам он не следит и никто не следит. Вот такая вот группа. И еще четвертая, он не собирается работать по специальности. Есть такая у нас категория, их 7%. 7% таких вот людей. Вот. Ну, для этих, я полагаю, вот таких среди вас точно нет. Потому что вы, я так понимаю, выбрали ту профессию, которую вы будете пользоваться, и в рамках которой будете работать. Так вот, отобрав вас, мы надеемся, что вы покажете и высокий класс нашего университета, и если у вас будет сравнительный анализ с другими вузами, вот, чтобы вы показали, что экономический вуз... Это ВУЗ, который действительно готовит профессионалов, менеджеров и экономистов, в отличие от тех ВУЗов, которые должны готовить инженеров. Вообще-то говоря, а не экономистов. Вот. Хотя у наши корни, вы знаете, идут от инженерно-экономического образования. Кстати, если все будет нормально, мы это дело подправим и с названием. Мне больше нравится инженерно-экономическое чем экономический, потому что без технологической подготовки, это включая банковскую технологию, экономиста не может быть, не может экономист выпускаться одинаковый для э, сейчас же предприятия, университет тоже предприятия, то есть для университета, для научно-исследовательского института, для металлургического завода и для, колх... для фермерского хозяйства не может же быть, не может. Почему? Ну, разная организация и разные технологии используются там. И как даже бухгалтер не может быть. А финансист не может быть такой. Э, Человек-менеджер. Э, Неужели одинаково э, управлять фермерским хозяйством и университетом? Ну, наверное, разные люди должны этим заниматься. Так у меня э, слабая догадка есть. Вот. Поэтому... Да, а наша концепция, которая принята в нашей стране, вот и те, которые учебные планы нам э, рекомендуют, там не учитывается это. Там считается, что бухгалтер в университете это все равно, что бухгалтер также должен быть подготовлен, как бухгалтер в банке э, и э, в других вот э, в таких вот, как я наводил пример, приводил пример э, предприятия. Но я надеюсь, что мы все-таки правильную политику в этом направлении ведем, и вы покажете все, на что вы способны, а значит и мы, то есть наш, наш университет способен. Поэтому я вас призываю поработать с отдачей. Вот. А, э, Креативные люди собрались в банке «Золотые ворота», я должен сказать. Не все, не все так обращаются, ну, так относятся к подбору персонала. У нас еще есть такие компании, которые спрашивают, а сколько вы нам заплатите за то, что мы возьмем ваших людей на практику? Вы понимаете, если вы знаете, вот э, сталкивались с людьми, которые работали, сейчас учатся по э, французской и вот австрийской э, программе, которые получат и австрийские дипломы, и э, французские, вот, э, то там очень легко находить находить базы практики. Просто связываются, резюме отправляют по электронной почте. И предприятия с удовольствием берут к себе людей. С одной стороны, они, они их используют по профессии, по своей, в течение двух-трех месяцев, и дают, естественно, материалы, которые необходимы, и тем самым отбирают лучших. Из 15 эти берут 3-4 человека. Но это же лучшие. У нас один банк, не буду называть, который, чтобы не делать рекламу, вот, он говорит, я вот представитель правления. Говорит, вот вы, мы подписали с ними договор, они 20 человек туда идут. Так? Вот, говорит, я их собрал и говорю, ребята, вот у нас такой режим, с 9 до 6 у нас работа. Значит, мы вас принимаем в свой коллектив, вы нам помогаете, мы вам помогаем. Так что вот, ну, в таком режиме, как я сказал, с 9 до 6. Кто не хочет этим заниматься, мы все равно дадим положительную характеристику. Можете не ходить, можете ничего не собирать, это ваш вопрос, мы напишем, чтобы были нормально. Я говорю, я зачем это говорю? Для того, чтобы не мешали. Потому же придут, будут там курить, пришел, ушел, когда они хотят. И что вы думаете, из 20 человек 10 железно ходили и по-настоящему прошли практику. Вот. А 10 пришли, получили эти характеристики, что они прошли. Вот и все, вот вам отбор. Вот и вам отбор. И от... кто это люди такие? Они, наверное, думают, что вот придет там Юлия Владимировна вот, или Виктор Федорович, устроит его на работу, будет его носить ему кофе в постель. Вот. Девушка. Виктор Федорович, мальчиков Юлия Владимировна. Вот. Отличная жизнь будет. Но такого же уже не будет, я так надеюсь. Вот. У меня такое, э, догадка у меня такая, что, видимо, не будет такого. Да и э, родители э, стареют, ну, взрослеют, так скажем. Взрослеют. Бабушки тоже и дедушки тоже постепенно. И когда оказывается в 45 лет как мне один сказал, вы знаете, провожаю сына на пенсию, вот теперь могу отдохнуть. То есть, вот это подход, вот это подход. Вот что значит социалистическая система нас как приучила. Человек выкладывался на работе до тех пор, пока сына на пенсию не отправил. Я говорю, что ты не подождешь до внука уже, тогда внука выпустит, тогда уже ладно, идешь в у вас Среди вас, я надеюсь, таких нет. Значит, вперед я вас призываю активно поработать. Хорошо? Да. да отлично. Будем, значит, может быть, какие-то вопросы будут у команды? Да, Если пожалуйста. Есть, есть то, -то что Организационные знали. вопросы. А то некоторые что-то что волны в плане организации учебного процесса или нет? С учебным процессом, с деканами, какие факультеты все? Факультет, три, два факультета финансовых, вот вам маркетологи, кстати. Да. Вот. Маркетологи отнеслись очень легко. Вот, вам менеджеры, составная часть, кстати, которых должны быть маркетологами по определению. Организаторы Ну, и где они? Где Вот они, вот ждут, что Юлия Владимировна принесет кофе в постель. Или Виктор Федорович. Ну пусть ждут, может быть, дождутся. Может, я не прав, и они дождутся. Да. Поэтому, я думаю, мы с деканами, это же пятый курс, угу. в основном, да? да? Вы еще год, это со следующего года у нас магистратура полтора года, а вы еще год. Это последний, да? последний, который... Последний год. Как вы думаете, вам повезло или нет? Повезло. Почему повезло? Какие аргументы? Дело в том, что если... Мы сразу не все получили. <свят> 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 Может быть, но не всегда правильно. Дело, ну, сразу все вообще никогда не бывает. Это бывает только если девушка вышла замуж, за олигарха, э, который сразу же умер. <свят> вот тогда, это, потому что будет, что будет, это сразу сразу и все. Потому что если он долго не умирает, то это не получается сразу. Вот. И не за всем все. А сразу все, как правило, не получается. Надо идти долго и упорно. Да. Дело в том, что мы все-таки считаем, что вот полгода надо на практику, но ну, минимум пять месяцев, ну четыре с половиной месяца на практику преддипломную. А если в год магистратуры, извините, когда же учиться? И получается, бакалаврат, это хорошо, что в нашем институте принято Такая концепция, что мы готовим уже бакалавру по специальности. Хотя это противоречит нашему законодательству. Это только вот в новом законе, наконец, это будет прописано. А мы, не обращая внимания, уже 10 лет так делаем, мы готовим бакалавров по специальности. И поэтому ну, вы все-таки не очень сильно отстаете от требований, потому что 4 года вы фактически 5 лет готовите. А если бы это мы придерживали законодательство, этого, то мы готовились бы вообще по экономике там, или по финансам. И только э, на пятом курсе за год получать или Но ну, это вообще глупость такая, которая на голову не наладит, но ну, нормально. Ну, у нас же разные головы есть. Вот. И законодательство разное. Поэтому мы на это не обращали внимания, готовим. Да, так я вот считаю, 5,5 э, лет. Вот это вот как раз нормально, это европейский стандарт 5,5-6 лет. Это европейский стандарт подготовки магистров, классных магистров. Почему? Потому что полгода они тогда уходят с сентября месяца на практику, вот. где-то до января у них практика, потом это самое, написание диплома полтора месяца, где-то в феврале, в конце февраля они выходят, защищают магистерские работы и становятся специалистами. Но перед этим они год учатся и получают уже узконаправленную. Ведь магистратура это специальность и еще узконаправленная. Вот. И это, это, это здорово, если вот мы говорим об экономистах, предприятий, уже в магистратуре определяется, куда он пойдет, куда он идет конкретно под рабочее место. Под круг рабочих мест. Если это магистрская программа э, профессийного воспринимания, как мы говорим, а не научного воспринимания. А научного воспринимания там для другого там, теория э, познания делается и так далее, для того, чтобы идти потом в аспирантуру. Да, мы с деканами, надо список вы мне дайте, мы, да, мы с деканами проведем работу, чтобы они вас не очень с пониманием, с, пониманием, так с пониманием относились, потому что вы защищаете, кроме того, что вы учитесь, получаете практическую подготовку, вы еще и защищаете честь нашего университета. Вот ваша команда конкретно. Вот с таким настроением я, я хотел бы, чтобы вы начали заниматься. То, что там банк от этого, конечно, интересы должны совпадать. Любовь крепка когда? Когда она взаимна. Вот. Поэтому вот здесь, конечно, интересы должны соответствовать э, Ваши соответствовать э, их интересам и нашим интересам. Тогда это будет эффективный, эффективный, эффективное мероприятие. Вот что я хотел сказать. Еще вопросы я уже ответил на один вопрос теперь на свой собственный. Вернее, Рекомендации. Ребята, спрашивайте, потому что, что, что сейчас вы можете решить все, что вам надо в самом, так сказать, верхней инстанции. Все, все, что вы решаете, что для вас. Кроме рекомендации э, <съя> по замужеству, э, вот Все остальные вопросы да. Да, там я просто не в силах. <съя> это только от вас зависит. Если вопросов нет, значит они чувствуют вашу поддержку. Да, да я вы думаю, должны. Что, значит, они это ощущают. Это и а кто бюджетники у вас есть или контрактники? Да Это бюджетники, да. А, Я ну, знаю. да. Ну так что, так и должно быть. Я считаю, что уже вот у нас как получается на первом курсе у нас 40-60 40 бюджетников, 60 контрактников. На пятом курсе обратная ситуация, уже магистры, уже обратная 40 контрактников. 60. Почему? Мы все-таки отчисляли. Мы в этом году отчислили 540 человек. 540 человек. И из них, из них где-то ну, треть, может чуть меньше трети бюджетников. То есть а кого мы переводим? У нас инструкция следующая. Ну, кроме, конечно, сирот, все остальное. Значит, мы переводим по рейтингу. Кто больше по, образованию, по успеваемости? Поэтому Постепенно, когда э, действительно тут деканы правы в том плане, что на пятом курсе практически все должны получать стипендию. Почему? Потому что туда селекция с первого курса прошла такая, что туда перешли все э, те, которые хорошо учатся. И, и хотят учить. И, и хотят. И только... Могут и хотят. Это две разные вообще вещи. Но э, вот мы говорим так в нашей концепции записано, что мы работаем только со студентами, которые могут, могут и хотят учиться. Потому что потенциал могут, еще не всегда реализуется, потому что не хотят. То мама носки постирает, погладит, накормит. Вот. Даст деньги там на, на сигареты, на пиво. Отличная жизнь. Зачем им учиться? Зачем? А если еще и на машине подвезут входы к университету, ну, подумай. Вот он сам про себя думает, это ж малина. Учился бы всю жизнь, вернее, не учился, а делал лишь что учил всю жизнь. Но таких у нас мало. Так, все, я побежал дай, Спасибо, Владимир Александрович. Все, до свидания. До свидания. Работайте, да, да. работайте, да. сидите.